А теперь я вам назову цифру. 17 июля. Возможно, будет что-то в Запорожье или будет что-то с ядерным оружием. Пиздец полный. Здравствуйте. Вы знаете, я продолжаю наблюдать все то, что происходит в информационном поле. И я, вы знаете, большой критик телемарафона и особенно бюджета, который туда выделяется, ваших денег без вашего ведома. Но сейчас я буду говорить не о том, что делает государство, а о том, что творят выкормыши олигархов. Забросали меня сообщениями, чуть-чуть это было в Телеграм, чуть-чуть это было на почту, больше всего это было в Инстаграм, в личке. Денис, ты видел интервью новейшее, обязательно все бросай, посмотри. Наталки Мосейчук и этого, как его, Фикрета Шабанова, какой-то азербайджанец, очень популярный, как оказалось, я этого сильно не знал. И я так пару раз где-то мельком видел и слышал этот бред, видел эту картинку и думаю, боже, это же кто-то смотрит, это же хуже, чем Арестович. Арестович хотя бы вид имеет нормальный. И не скатывается уже вообще в откровенную чушь, просто гонит свою линию, ту, которую ему выгодно. Но то, что я услышал сейчас, вы не подумайте, я не сумасшедший, чтобы сейчас 40 из своей жизни на это тратить. Слава богу, есть тайм-коды. Я нажал там 6-7 вопросов, хотя я думаю, там сейчас вам надо было все интервью перепоказать, перепаковать и сидеть параллельно комментировать. Я выбрал несколько моментов. Сейчас я по каждому из них пройдусь, чтобы вы послушали. Я надеюсь, что большинство из вас такое дерьмо не смотрят. И сказать вам свою точку зрения и уберечь вас от этой дури, чтобы это с вами не произошло, чтобы вы, не дай бог, не заражались этим. И главное, объясню, кто и для чего это делает. Я действительно в вашей стране уважаю двух государственных мужей. Это ваш министр иностранных дел и господин Залужный. В последнее время стал делать хорошие политические заявления государственного мужа господин Подоляк. То есть то, что соответствует его государственному статусу. Что я хочу сказать? То есть это не просто заявление, за ними стоит большая кропотливая работа. Люди, которые разбираются в аналитике, они понимают, о чем говорит спикер. Знаете, я Залужного, вы знаете, не трогаю, у меня пока к нему нет особых вопросов. Кулеба и Подоляк. Когда говорят Подоляк, Кулеба это, конечно, клоун, но Подоляк это просто за гранью моего понимания. Но я вам открою маленький секрет, который мне в конверте подбросили, конечно, в почту, как обычно. Что все, кто вот так вот примерно говорят о Подоляке в Ютубе, получают от него деньги. Вот и все. И офис президента в лице Ермака и его правой руки Подоляка активно ищут людей с большой аудиторией. Мосейчук, очевидно, подконтрольно Коломойскому. Для меня очевидно, к большому моему личному сожалению, что Коломойскому пришлось договариваться с Ермаком. И вот они платят, я так подозреваю, судя по письму, которое мне подбросили, они платят этому Шабанову для того, чтобы он втирал эту дичь. Теперь давайте вообще внешний вид оценим, картинку. Сидит человек в каком-то дешманском костюме за $50 на фоне пережитка времен. Я понимаю, что он азербайджанец, другая культура, у меня к Азербайджану и к их культуре нет вообще никаких вопросов, и к азербайджанцам в частности. Я сразу сделаю эту оговорку. Какая-то непонятная камера с непонятным качеством, ты уже в Ютубе набираешь миллионные просмотры, ты камеру себе не можешь купить. И вы всерьез, Мосейчук его зовет не просто так. Поверьте, не просто так. А вы его слушаете и вы восторгаетесь. Почему вы в восторге? Я сейчас объясню дальше. Эпизод 2 смотрим. И вот как раз к маю месяца, я думаю, у меня нет секретных данных, Украина в мае месяце, возможно, 50% будет проводить наступление. Это часть политической сделки, потому что Китай отказывается говорить с Блинкеном. Китай 3 месяца не направляет в США своего посла. Никогда в истории такого не было. Китай отказывается говорить с президентом Украины. То есть Китай дожимает все, что можно дожать. А в начале июня, если мы помним, должна быть встреча между господином Байденом и господином Си Цзиньпинем. Если этой встречи не будет, если она сорвется или будут чувствовать, что она может сорваться, вот тогда нужно подтолкнуть. Тогда украинцам дадут возможность показать, на что они способны. Это будет как раз и проверка Украины самой. Ее армии, ее народа, ее политической элиты. Кстати, для вашей победы нужно только самое главное, что мы в Азербайджане сделали. Союз народа,
союз власти и союз армии. Если этого не будет, вы не победите. Вдумайтесь, возможно, 50% будет проводить контрнаступление. Самое главное при этом вот таким вот приличным казаться, таким, знаете, благоразумным таким человеком, приятным, чтобы вы уши развесили, эту информационную мивину в очередной раз наматывали. Мосейчук будет улыбаться, подыгрывать. Человек говорит, 50%, я, конечно, не утверждаю, будет в мае контрнаступление. Я говорю вам, не будет никакого контрнаступления в мае месяце. Просто трепло, трепло. Но это только начало. Третий эпизод, слушайте. Из моих прогнозов осталось невыполненным по Украине. На моем YouTube-канале, Telegram-канале можно это все посмотреть. Я все туда собрал. Осталось невыполнены 3 последние вещи. Первая вещь называется Альенде. Оно будет. Вы к этому скатываетесь. Вторая вещь. Если в мире раздел мира не договорятся, а теперь я вам назову цифру. 17 июля. Возможно, будет что-то в Запорожье или будет что-то с ядерным оружием. Почему? В американской политике или в доктрине национальной безопасности есть доктрина ведения ядерной войны вне территорий, а теперь внимание, США и России. Она допускается ведение ядерной войны на территории третьей страны. Это американская военная доктрина. То есть, приблизительно, я думаю, с тем наплывом или с тем напором, который ведут китайцы свой бизнес, я имею в виду политический бизнес, а не экономический, по переделу мира, скорее всего, они не договорятся. Пиздец полный. Человек сидит на миллионную аудиторию, рассказывает, что 17 июля чуть ли не ядерная война начнется. Альенде. Альенде у нас будет, вы поняли, 17 июля. Что делается, люди? Куда катится все это? Мосейчук приглашала уже тарологов, астрологов, нумерологов. Этого красавца уже тоже на свои разговоры приглашала. Что творится? Как быдло с вас делают? Вы проснитесь, пожалуйста. Перестаньте верить в эту чушь. Они запугивают вас специально. Они вас лишают последнего рационального зерна в информационном пространстве, чтобы вы выключили телемарафон, включили вроде как YouTube, вроде как правильное направление. Тут же попали на Мосейчук и вот эту дичь слушали. Совершенно сумасшедшего человека. Это городской сумасшедший. И с каждым еще 2 эпизода осталось, с каждым следующим эпизодом вы сейчас будете в этом, разумные люди, все больше убеждаться. В чистом виде дурь и технология. Но такая технология, вы такого Фикрета Шабанова покажете в Америке? Они скажут, так это что, юмористическое шоу, какой-то сумасшедший комик смешит нас. А вам это всерьез показывают, и вы в это верите. Ладно, верите, вы в восторге от этого. А чего вы в восторге? Смотрите дальше. От этого? Проекты Ватикана Иран, проект Ватикана Армения, проект Ватикана Саудовская Аравия. И я один раз вскользь сказал, сейчас скажу более прямо. Проект Ватикана Израиль. Эти страны, они в принципе будут переформатированы. Какой путь переформатирования выберут эти народы? Я думаю, что это будет решать ситуация. Адекватное отношение элиты к надвигающим, так скажем, силам, которые приходят в регион, и форма, в каком местоположении они хотят с ними сотрудничать. То есть быть частью, быть управляемой территорией или просто, как говорится, уйти на новые земли. Приблизительно об этом говорили многие мировые аналитики. Ну, например, о судьбе Израиля, что в 25 году, я не говорю, я просто цитирую, в 25 году, возможно, будет исход евреев из Израиля. Так что Восток ждут большие проблемы. Это не пиздец, это двойной пиздец. Израиль проект Ватикана. Знаете, мировое правительство, все вот в этом духе. Просто смесь бульдога с носорогом, все, что знал, все смешал в одну кучу, в одну кашу. Все теории заговора просто в один котел, все это перемешал. И этот понос словесный выдал вам. Ебанутый, я по-другому назвать его не могу. Запомните, не существует никакого мирового правительства. Не верьте ни в какие теории заговора. Все это говорится лишь для того, чтобы, как вы любите говорить, обыватель послушал это все и решил для себя: пойду-ка я куплю свою баночку пива, лягу на диванчик, думать мне не надо. За меня все решило мировое правительство. Голосовать мне идти не надо. Там уже все за меня нарисовали.
я по сути обречен. Вся моя судьба детерминирована, все предсказано наперед. Фикрет Шабанов в курсе, где-то собрались 20 дядь в каком-то тайном кабинете несуществующем. Все за меня решили, что, где, куда, почем. Исход евреев в 25 году будет. Чудак просто ебанулся. Есть те темы, которые вообще нельзя трогать. И лучше туда не лезть. Говоря такие вещи, на месте людей, которые за это отвечают, я бы очень хорошо задумался, а нужен ли вообще такой чудак. Не будьте балбесами, я прошу вас. Вы не можете слушать меня, вот просто по определению. Вы не можете слушать меня и слушать этого Фикрета Шабанова. Вообще знаете, что это такое? Был Арестович в свое время. Обосрался, заменили. Надо ж другое что-то, люди требуют. Вам же хочется такого, к сожалению, услышать. 2-3 недельки уже послушали. Крым вернули уже в прошлом году, говорил Буданов. Уже летом вернем. Сколько там? Через 2 месяца уже в Ялте на набережной будем гулять. Это из той же оперы. Только это такой, знаете, есть сахарозаменитель, а это заменитель вот этих всех трепачей. Чудак зарегистрировал в Канаде какой-то там ООО или общественную организацию, там типа Super Policy Economy Consulting и так далее. ООО. Президент экономического центра. Это рассчитано даже, это даже не на быдло, это на кого-то еще более примитивного. Вот недавно вы все слышали этот скандал. Спартак Суббота, там какой-то психолог, псевдо. Видимо, заказ какой-то поступил, сделали расследование, там 7 месяцев журналисты на него копали, полностью разоблачили. Судя по этим данным, просто чудак полнейшая аферюга и негодяй просто-напросто. Но сколько денег на него потратили люди, сколько люди ему поверили, и просто-напросто многие, как уже оказалось, пишут в публичном пространстве, в соцсетях, разрушили либо свою жизнь, либо своих близких, часто детям, либо всем вместе. То же самое под красивой оберточкой, ну как красиво, ну что красиво в ковре за спиной, в дешевом костюме и в камере, которая в таких пикселях, квадратах все показывает. Когда сидит Мосичук, картинка на уровне телевидения и вот такое вот. Куда катится этот мир? Что делают с украинцами? Ведь его же не будут слушать ни русские, ни американцы, но им нахрен не нужно. Вот такой клоун посажен туда для вас и становится популярным благодаря вам. И я захожу в комментарии, еще благодарят. То вы должны зайти в комментарии и написать все, что вы по-настоящему об этом думаете. А я очень надеюсь, что среди моих подписчиков и зрителей все-таки преобладают нормальные люди, которые это фуфло даже, посмеяться. Можно включить посмеяться. Еще раз говорю, где теории заговора, там ничего хорошего не будет. Будете жить теориями заговора, Украины не будет ни в каком виде. Спустя какое-то время, спустя несколько лет. Потому что нельзя жить в этом и построить успешную страну, сильную, быть счастливыми в конце концов. Я уже молчу про богатыми. Так просто не бывает. Вы либо умный, современный человек, живете в соответствии, 2023 год на дворе, или вы живете, как в трипольской культуре, слушая вот это вот фуфло. Но в 91 году, когда там УТ-1, УТ-2, УТ-3, 3 канала, можно было гнать всякую дичь, подсовывать там этих вот гадалок, то, чем Дима Гордон занимался, Гордончик. Пирамиды финансовые, чтобы процветали. Помните, на почту я как-то рассказывал на каком-то стриме, приходила. Заполни анкету, $1 положи, там 2 получишь, отправь следующему. Это же все из этой оперы, только уже оцифровано. Ну, дорогие телезрители, уважаемые зрители, я вас прошу, думайте 10 раз. И не вздумайте такое черти что тиражировать куда-то. Поэтому я считаю, что Россия после смены, то есть это будет после ядерной игрушки 17 июля, наступит период, когда нужно избавиться от лидера России. И вот когда избавиться от лидера России, появится человек 1972 года рождения, новый президент России, и который подпишет документы о том, что фактически будет состояться раздел мира в Восточной Европе, потому что американцам нужна линия фронта против Китая. Сука, он даже знает год рождения следующего президента России, 72 год. Не будет президента России 72 года рождения. С вероятностью 99 миллионных 999%. Ну не будет такого. Но вы поверили в это. Вам хочется в это верить, потому что уже безнадега полная, хороших новостей нет, впереди это мифическое контрнаступление, уже не знаю, что думать. Всем нам хочется только одного, нормальным людям, чтобы война закончилась, и Украина начала путь восстановления. Но еще раз привожу вам пример. Если вы в питании будете дрянью разной питаться, вы заболеете и умрете.
Потому что вы состоите из того, что вы едите. Это касается и информационной такой, понимаете, диеты. Но я не хочу говорить диеты, потому что диета подразумевает ограничения. Вот в питании это пищевые привычки. Информационные привычки все правильные формируйте. Достаточно, я не говорю, что их много. Все-таки всегда хорошее, умное, созидательное, оно в меньшинстве. Темной материи в мире больше, так устроен мир, так устроена жизнь. Вот найдите себе, не знаю, 5, 6, 7 человек и слушайте их. Но поверьте, никто из них не будет вам рассказывать про теории заговора. Ну вряд ли Поперечнюк будет вам рассказывать про теории заговора. Ну вряд ли Панасенко или Чичваркина будут рассказывать про теории заговора. Ну вряд ли это просто будет. Я больше того скажу, этого не будет. И я вам никогда об этом не буду рассказывать. Но такие черти, ебанутые, будут вам рассказывать еще не такое. И чем дольше будет война, тем более фантастическими будут прогнозы и эти эфиры. Но давайте ждем, вот я еще раз говорю, май, начнется контрнаступление. Он ничем не отвечает. Это трепло, трепач. 17 июля никакой ядерной атаки не будет, на Запорожской АЭС ничего не произойдет. Чем он ответит? Опять ничем не ответит. А знаете, что затем последует? Никакого исхода евреев в 25 году с Израиля не будет. И не будет больше никогда. Израиль навсегда останется Израилем. А дальше и Путин еще раз станет президентом на следующий срок. К большому личному моему и вашему сожалению. Все. И она ему там, я не стал уже вставлять, она там его спрашивала, типа, это оккультизм или что-то. Нет, он сам не может понять, говорит, это математика. Эти цифры это математика. Как она просчитана? Какой-то формулой? Да нет, он уже 100% балуется какой-то там нумерологией, тарологией. Я же говорю, ну понятно, это в чистом виде и оккультизм, это все уже, я же говорю, смесь бульдога с носорогом. Вот этот чудак уже умудрился все намешать. Арестович тоже с этими штуками баловался и балуется. Но этот, честно говорю, по-моему, топ. Это просто Арестович, Юрий Швец, 5 тарологов, 10 нумерологов и 25 астрологов, умноженных на Наталку Мосейчук, все вместе взятое. Ну такой фантасмагории, такой каши, я честно захотел бы. Я наркотики никогда не употреблял, не употребляю. Если бы употребил, наверное, такое вам бы не рассказал. Честно вам скажу, просто возмущению нет предела. Я просто поражаюсь этой Мосейчук. Понимаю, бабки не пахнут. Понимаю, канал зарегистрирован на Великобританию для того, чтобы на Виргинские острова получать бабки от Ютуба. Все прекрасно понимаю. Понимаю, Игорь Валерьевич хочет Мосейчук видеть следующим президентом. Но не будет этого. Даже имея 1+1 в кармане, Игорь Валерьевич, вам обращаюсь. Мне сказали, что вы посматриваете мой канал. 2023 год на дворе, это не прокатит. Вы скажите Мосейчук, пусть сворачивает на другую сторону, потому что я боюсь, что на следующих выборах все-таки люди будут голосовать через YouTube, и такая дичь, она все-таки раскроется рано или поздно. Во всяком случае, я для этого все сделаю. Ну не может это бесконечно продолжаться, вы понимаете? Ну быдла, да, его много, но это не может быть вечно. Ну после ракет над головой все равно я, еще 5, 6, 7, 8 человек, которые в Ютубе все-таки занимаются каким-то просвещением и пытаются какие-то нормальные вещи людям, просто рассказать правду, как она есть. Она горькая, неприятная. Меня часто в негативе там обвиняют, что один негатив. Но это правда. Хотите позитив? Перещелкните себе в мозгах, выключите вот эту дурь, идите в день выборов, голосуйте и сдвинется, будем о позитиве тогда говорить. Потому что олигархи тратят огромные деньги, сотни миллионов долларов, каждый стрим, это повторяю, еще раз повторю, и содержат таких вот Мосейчук и канал 1+1 не просто так. А вот чтобы такое чучело вам рассказывало что-то, вы потом либо не шли на выборы и ваш бюллетень использовали так, как надо тем, у кого в руках админресурс, либо вы шли и ставили так, птичку эту так, как нужно им. Они влезли вам в голову, Гордоны, там всякие Пальчевские, прокрутили ваши мозги, перекрутили ваши мозги. И вы сделали то, что нужно им, но не то, что нужно вам и нам. Главная их задача, я хочу еще раз это повторить и подчеркнуть, что вы считали, что все предопределено и вы ничего не решаете. Шли, купили свою бутылочку водки или пива, или водки и пива, бухнули, упали на кровать, утром проснулись. Дай бог, если есть работа, хотя с этим сейчас в Украине проблемы. В окно посмотрели, чтобы вас под руки в военкомат не затащили. Все, такая вот сейчас жизнь. Да она и до войны не особо отличалась. Самая главная задача, чтобы вы не думали и были необразованными дундуками и жили вот такими замашками, я же говорю, как первобытные люди трипольской культуре. 2023 год на дворе, технологии зашкаливают. Я сейчас сажусь, веду вам стримы по воскресенье, каждое воскресенье 20:00. С картинкой на уровне телевидения. Там может не такой, как Мосейчук, конечно. Но вся техника, понимаете, это не те времена, когда нужно было 50 тысяч долларов, чтобы такое мероприятие вам сделать. Технологии сумасшедшие. Телеграм-канал, бери телефон, открывай, делай, что хочешь.
тиражирую Инстаграм, информация разлетается. Не для того, что это придумали по-настоящему великие люди, чтобы вы вот такое вот слушали. Вот вы представляете, взять Илона Маска и вот этого чудика, как его еще раз, Фикрета Шабанова дать ему послушать. Ну, посмеется, он скажет, так мне и курить тогда не надо. Мне тогда и курить не надо ничего, никакую траву расслабляться. Фикрета Шабанова послушаю, посмеюсь, и все будет нормально. Ну, представьте, вот Илон Маск запускает ракеты, самые большие в мире, Теслу делает, миллион проектов у человека, спит на своих заводах в цехах, а Фикрета Шабанова все сели и расписали. Просто больше вам нечего сказать. Всегда говорю, напишите свои комментарии, интересна ваша точка зрения. Сейчас даже язык не поворачивается. После всего того, что вы мне написали, что вы восхищаетесь, вам интересно, я даже уже не хочу, честно, может у меньшинства, умные люди, напишите, что вы по этому поводу думаете. Смотрели вы вот это безобразие или нет? Прошу всех умных подписаться на мой канал, поставить лайк, колокольчик. И умные люди, считайте, что мой канал, или хотя бы те, кто пытаются мыслить и в такую дичь не верят, считайте, что мой канал это некое место объединения, комьюнити, не потерянных людей. Потому что вас, скоро, я чувствую, с такими темпами зазомбируют просто капитально. Общайтесь между собой, и надо держаться вместе. Надо держаться вместе. Мне уже страшно, какие интервью дальше будет эта Наталка Мосейчук делать, которая метит в президенты. Спасибо тем, кто досмотрел видео до конца. Пока.